В этом видеоуроке я расскажу, как избавиться от храпа с помощью некоторых домашних методов лечения и современных медицинских препаратов. Вообще и сам человек, страдающий от храпа, может приложить некоторые усилия, которые помогут ему избавиться от храпа как можно скорее. Для начала человек должен научиться правильным образом спать. То есть соблюдать стратегию правильного и полноценного сна. Самый простой способ начать бороться с храпом — это лечь на бок во время ночного сна. Важно при этом полностью убрать высокие подушки. Таким образом, голова должна быть на одной прямой горизонтальной линии со всем телом. Это нужно для того, чтобы не допустить изгиба в шейном отделе позвоночника. Дополнительно помочь может использование ортопедической подушки. В дальнейшем храп лечится, исходя из того, по какой причине, собственно, он развивался и имеет место быть. У половины храпящих во сне людей есть жалобы на затрудненное дыхание через нос. Нужно сделать так, чтобы как можно лучше обеспечить дыхание через носовой проход. В некоторых случаях от храпа даже возможно избавиться, если перед сном тщательно прочищать нос. Носовой проход эффективно можно чистить посредством специальных спреев, при помощи которых осуществляется опрыскивание внутренней поверхности носа морской водой, но все же в большинстве случаев этого недостаточно. Иногда людям приходится прибегать к хирургическому вмешательству, производится специальная операция в носовом проходе. При этом устраняются обнаруженные причины, препятствующие нормальному дыханию через нос. Это может быть искривление перегородки носа, небные миндалины и наличие полипов в носу. В случае, если с проходимостью носовых путей все в порядке, то лечение будет несколько отличаться. Такие методики лечения могут существенным образом отличаться от прочих методик лечения. Одним, к примеру, может простое снижение веса, другие могут лечиться специальными методами, которые не допускают операций и употребления лекарств. Также на рынке медицинских услуг по лечению храпа существуют специальные приспособления для рта. Такие приспособления помогают при лечении храпа. Они специальным образом чуточку регулируют положение нижней челюсти, благодаря чему достигается увеличение горлового прохода. Такие устройства могут показаться кому-то неудобными, но они достаточно эффективны в лечении храпа. Также на рынке сегодня представлены специальные полоски, которые расширяют полость носа. Такие приспособления значительно расширяют носовой проход, и поток воздуха проходит через нос на 30% эффективнее. Если человек, который храпит во сне, также испытывает неудобства с постановкой дыхания, то тут уже для лечения должны использоваться специальные аппараты, которые применяются для так называемой синаптерапии. При таком варианте лечения используется прибор, который крепится к носу и оснащается компрессором, который регулирует ритм дыхания человека. Такой прибор под постоянным давлением осуществляет подачу воздуха в дыхательные пути. Таким образом, дыхательные пути никогда не перекрываются, и воздух может свободно ходить по путям. Далее я вам расскажу о народных способах лечения храпа в домашних условиях. Морковь – это один из распространенных и доступных народных средств. Заключается он в употреблении пищи до еды запеченной моркови. Содержащиеся в ней вещества способствуют приведению нужных мышц в тонус. Капуста, как и морковь, содержит ценные микроэлементы, которые могут помочь с лечением храпа. Но ее нужно потреблять перед сном в виде сока. Готовится следующим образом. 1 чайная ложка меда разбавляется в четверти стакана сока. Облепиховое масло тоже относится к народным средствам, помогающим бороться с храпом. Такое масло следует закапывать за пару часов перед сном по 1-2 капли в каждую ноздрю. Образ жизни. Также для того, чтобы избавиться от храпа, нужно не только что-то делать, но и кое-что не делать тоже. Так, например, важно бросить курить и ограничить употребление алкоголя. Похудение. Если причиной храпа является лишний вес, то с потерей такого багажа шум по ночам должен тоже исчезнуть. Так что не стоит пренебрегать правильно подобранными диетами и спортом. Больше свежих овощей и фруктов, меньше жареного и жирного, и в скором времени вы забудете о том, что совсем недавно храпели.
Храп чаще всего возникает у спящего на спине, так что приучите себя спать на одной позе. Например, на боку. Такое положение может способствовать исчезновению шумного дыхания. Помочь не переворачиваться животом вверх поможет положенный за спиной мяч от большого тенниса. И упражнения против храпа. Для лечения храпа в домашних условиях можно и даже рекомендуется выполнять определенные физические упражнения. Перемещение подбородка вперед-назад при помощи руки. 30 раз утром и вечером. Таким вот образом. Высовывание языка максимально вперед и вниз с задержкой в крайнем положении на 1-2 секунды 30 раз утром и вечером. И сильное сжатие деревянной палочки зубами на 3-4 минуты. Нужно выполнять это упражнение перед самым сном. Обязательно проконсультируйтесь с вашим врачом. Мне ставьте лайк, подписывайтесь на полезный канал. Это видео записал Евгений Горобченко. Пока-пока.